Ты на честь. На Олега. Вот эти ребята сегодня зарубу проебали. Была заруба, день амбиций. Бля, вы как маятник. Синхронно. Видишь, как синхронно. Зима там вот там. А этим ребятам вообще по одному 100 раз отжиматься, другому 50. Я 30 отжался. Я на ножках могу. Нихуя. Блядь, сколько раз? 30. 40. Я 30. У тебя, кажется, что? Я 600. Смотри, уже видишь тяжко вообще. Да конечно, ебать. Плюс. На кулаках попробуй другие мышцы сработать. 50. Ребята немножко подумерли. Тимур ебашит вообще, зажили-были просто. На все деньги, нихуя. Еще 10. Нихуя уже ноги не вывозят просто, ебать, в рот. Ноги не будут вывозить до 150, там пиздец заниматься. Я уже Там все пиздец. Че, сотка, Тимур? Зима, ты сколько раз еще стал? Еще 10. Нихуя дело. Бля, хоть банан поем сейчас. Когда силы потеряешь, А что, смотри, вот банан бы не пожалел тебе вот такой.